Всем привет! Сегодня будем играть в игру с оленем. Я не в курсе. Я просто зашла, потому что мне попалось. Тут типа 99 ночей с пистолетом. Я не знаю, как бы что тут делать. Почему-то у меня все жестко лагает. И что у меня такой скин? У меня куча аккаунтов, поэтому я буду играть со всех. А что, у меня ничего не прогрузилось еще? Господи, просто в этом видео нам будет очень много про чем поговорить, потому что я буду просто как бы стрелять всех. То есть диспиги, вот такие скины, как камерамены, и там, не знаю, кто все эти. Я знаю тут половину, так, 50 на 50. Короче, начинаем, наверное, давайте играть уже. У нас из оружия имеется два... А кто меня отпульнул? Ребята. За мной бежит олень, прячемся быстрее наверх. Ой-ой-ой. О, у нас пест. Вот такой у нас пест. Мы можем его убивать, походу. Вот на пулю надо нажимать. Ну где давай. Все, мы первого оленя за всю игру убили уже. Это уже рекорд. Хороший даже рекорд. Ой, там еще кто-то. Ой, ребята. Ой-ой-ой. А чё они так быстро убивают? У меня такой типа... Ладно. Ого, тут гигант. Серьезно? Я его так быстренько убила? Ну, наверное, я знаю, я не думаю, я просто знаю, что его сначала начали бить, потом я уже добила его. Поэтому убиваем. Я не понимаю английский. Ребят, огромный олень, тут огромный олень. Господи. Это как бы страшно, когда я просто хочу залезть наверх, а за мной олень какой-то огромный. Я случайно сделала какую-то пружинку, когда шла. Вот. Мне просто, ребят, не идет озвучки, ребят, серьезно. Я знаю, что никто не смотрит, мне 3 лайка максимум набиралось на видео. Больших. Не вижу его хп, и я его... Я просто начала говорить про хп, и он уже умер. Ну, либо не банить. Ну, типа, я не знаю, как YouTube умеет банить или нет. Понимаете, я в YouTube не часто. У меня больше нету никаких аккаунтов, поэтому я в YouTube не часто, ребят. И, кстати, скоро будет видео. Ребят, я случайно напрыгала на Among Us и даже не увидела. Давайте, короче, я думаю, убьемся, потому что в таком скине мы не сможем. Что это? Мы не сможем играть, убиваемся. Ну вот, другое дело уже. Мы нормальным скинем. Почему-то у меня толстые ноги. Опа, берем то, что нам надо. И еще синий тоже. Я совершенно разогналась и делаю какую-то такую зеленую. Я не знаю, что она делает. Я думала, она... Нет, это не делает. То, что я думаю. Меня какой-то камерамен догоняет на своей тачке, хочет подрезать, подбить. Короче, будем использовать 2, я думаю. Нам сойдет. Якорь какой-то еще. Вот. Ну, я думаю, дальше можно пострелять. Жалко, что у нас только 10 патронов, и нема там, например, 50 или хотя бы 20. Ну, блин. Ну. Что еще? Ну, я вообще думаю защищать базу нашу. Я на этим подумаю потом уже. А так, я думаю, сейчас, наверное, буду просто ходить и убивать оленя, потому что я просто увидела рандом игру и решила зайти, снять видео, поиграть. То есть, если вы думаете, что я не играю в Roblox, играю в Roblox только тогда, когда я выпускаю видео, нет, вы здесь жестко ошибаетесь. Я в Roblox играю каждый день. Но видео выпускать я не могу, потому что, во-первых, у меня нет актива на видео. Какой смысл их выпускать, если там по 10 просмотров? Кстати, ребят, я вам хотела рассказать такую историю. Смотрите. Так как я еще вообще не популярна, даже я еще, можно сказать, не блогер, я еще даже не Roblox, я просто снимаю Roblox. Просто рандом девочка, которая снимает Roblox на YouTube-канале. Вот. Я хотела сказать, что я просто была в шоке в полном. Я зашла в Murder Mystery. Там, знаете, такой Murder Mystery необычный, а такой, типа поделка, фейк, да.
фейк, там, где все бесплатно. То есть, да, не собирать мне, там уже дойдет там бесконечность или сколько там монеток, короче, неважно. И я играю, то есть я не записывала видео, просто играла, просто потому что все это Roblox. Я играю, и ко мне подходят девочки, и мне пишут: ты динозавр, Ребекс. Я такая: откуда вы меня знаете? Ну, потом я играла с аккаунта, там, где мне написано динозавр, да. А это у меня другой аккаунт. У меня не все аккаунты динозавр, у меня другие аккаунты. У меня есть аккаунты сова, там, например, такое. Я играю с разных, поэтому не пугайтесь, что мне скидаем. Так, не ваш, я просто не знаю. Ну, просто я буду с вами говорить, потому что, ну, я теперь просто оленей убиваю. И... кто мне хп потратил? Ребят, кто хп мне потратил? Вот я просто не знаю, как сделать обложку красивой. Стоять. Почему у нас 30 патронов? Я только это заметила, ребят. У нас 30 патронов. Стоять так. А кто у нас подбивает из спины? Не бесит те люди, которые подбивают из спины. Спасибо. У нас 30 патронов. Огромное спасибо. Игра my favorite. У меня есть 30 патронов. Как у нас добавились? Наверное, по левелу типа добавляются. У нас улучшилась первая пушка. Так. Меня задет какую-то лень, и это меня очень бесит почему-то. Потому что реально... Нам потратили достаточно много хп эти олени. Мы просто зашли в кучу со спины. И, ребят, что с этим делать? Скажите, пожалуйста, кто играл в такую игру? Кстати, я буду делать часто сходки, но когда я буду чуть популярнее, тогда я буду делать сходки. Такие же, как 99 ночей, Murder Mystery. И я думаю, еще можно на Брайндотах. То есть, да, таких популярных играх. Достаточно популярных играх. Вот. Кровавый Гардене я не буду делать. Наверное. Я не знаю, как буду популярна, так и буду думать. Вот. Я никогда, наверное, не буду. И говорили, верь в себя. Я верю. Я не знаю, просто верите или не верите. Вот. Со мной атакуют дольше, еще больше оленей. Еще мой брат подписан на меня, он меня смотрит. У него тоже есть аккаунт в ютубе. Но он туда ничего не выкладывает, у него просто есть аккаунт, чтобы лайкать видео. Кто не знал, без аккаунта нельзя лайкать видео в ютубе. Вот, давайте там в конце попробуем убить оленя. Только главное, чтобы сзади никого не было. Меня еще бесит перезарядки, ребят, как бы... Я просто не заметила его. Он просто как сбежал со спины. Ну, конечно, что я хотела, если я видела, что он стоит, но забыла про него. Кстати, ребята, возможно... Почему они летают надо мной? Это плохо. Надо мной летать какие-то жуткие олени. Вот это давайте поможем мальчику. Чуть-чуть. Вы видели это? Почему не это у меня или эта игра лагает? У меня все окей с интернетом, видите, все шикарно. Это, наверное, игра лагает. Ребят, честно, сорян за мою озвучку. Я помню мою первую озвучку, я говорила, что всем подарю новые ушки. Я в такую похожую игру играла. Если я не говорила, то сейчас скажу. Я буду... Наверное, сегодня выложу еще одну серию с Гровой Гарденом. Да, я с Гровой Гарденом выложу с аккаунтом. Я еще не прокачивалась, не знаю, с какого аккаунта я буду это делать. Возможно, с этого дальше продолжу, а возможно, с одним другой. Вот, ребята, если кому надо, пишите в комах. Если я не закрою комы, пишите в комах. Показывать вам все аккаунты или не показывать мои все аккаунты. Потому что если я покажу вам все аккаунты, вероятность, что вы меня где-то встретите. Потому что я очень часто играю в Roblox с разных аккаунтов. Смотрите, копирка Сэм. Я, давайте, постреляем в него, что, мы знаем, что он Сэмми настоящий. Настоящий, поэтому я думаю, в него можно пострелять было бы.
Хотя нет, давайте пойдем рубить вот тех оленей. Тут куча оленей. Если еще раз Оксана попадется, то мы все-таки у него постреляем. Когда у нас нету патронов, это чуть-чуть не нравится мне. Особенно, когда я стреляю в него, а пули летят якобы мимо. Мне не нравится, что эта игра лагает, и у меня не выходит некачественные серии. Видео, ребят, видео. Так, не серия, а видео. Я не снимаю сериалы по сериям. За мной бежит 2 оленя. Я думала, за мной бежит гигант. Я гиганта в один раз, по-моему, где-то убила одна. И я не помню просто уже. Я смотрю вроде на экране, рассказываю что-то, я уже не помню. Типа, давайте издалека убьем. Главное нацелиться шикарно, и тогда у нас все выйдет. Давайте мы... Ой-ой-ой. Мы будем все-таки защитником базы. Чуть-чуть побудем защитником базы. Чтобы... Ребят, надо расправиться. Забежайте быстрее. Фух. Ой, еще один господин бежит. Нет, у нас перезарядка. Все-таки будем защитником базы. А давайте успеем. И где он? Так, окей, давайте спросим. Нет, не будем спускаться. Идем защищать базу не только тут, а еще и там. Поэтому сейчас пойдем туда. Вот как раз таки гигант заспамился наш любименький. Будем сейчас его убивать. Вот. Поднимаемся наверх. Я думаю, тут, наверное, нормально будет его стоять. ХП где? Вот. И все. Не только мы, нам еще помогали, конечно. Дальше давайте руболесим мы его. Как бы. А кто мне дал... А кто мне... А что с ХП? А тут же типа никого нету. Только мирный. Кто мне ударил по ХП? Где моя половинка ХП? Где моя половинка ХП? Не поняла. Окей, поднялись еще на высший этаж. Будем отсюда стрелять. Я думаю, тут нас он не найдет. Кто опять не потратил ХП, во-первых. Во-вторых, кто мне опять спульнул с крыши. Я хочу быть на крыше. На крыше хочу быть. Кстати, девочки, которые меня нашли в Мардере, с аккаунта Диноза, и сказали, что меня знают, лайки, я передаю привет. Я не знаю, какие у вас ники, я не записывала. Я реально не записывала. Вот, извиняюсь. Я не заскринила даже. А тебе мне просто остается сказать? Ну что, Диноза? Плаки-плаки. Больше я ничего не могу сказать уже. Ребят, почему насыпать пушка на 10? Мне это не нравится. Вот нам на 10 не хватает. Что это? Ну вот почему пушка на 10 поставила? Где нас забрали? Почему нас забрали? Я не понимаю. Ребят, почему нас забрали патроны? Это все просто другая пушка. А зачем сделали тогда 2 пушки? Типа, я думала, что это... Поэтому... Почему не сделали пушку? То есть просто одну на 30. Кому зашла пушка на 10? Вот реально, кому зашла пушка на 10? Не знаю, возможно, она наносит больше ХП, то есть больше урона. Она наносит, но я не думаю. Я думаю, просто это типа новички, которые еще не разобрались. А так, ребята, будем прощаться, потому что видео YouTube не пропускает мне на много минут. Ну, наверное, ждите сегодня серию с Гровой карты. Я точно не знаю, но надеюсь, она выйдет. А так, всех люблю. С вами была Динозавр Бэкс.